Приветствую вас! Сегодня я расскажу про этот интересный товар, еще подскажу, как экономить на онлайн-покупках. Данный товар на Алиэкспрессе стоит дешевле, чем у вас в городе. Плюс большой выбор ассортимента, что тоже является огромным преимуществом. Качество товара отличное, это уже подтвердили тысячи клиентов. А также бонус от продавца в виде бесплатной доставки. Ссылку на товар я оставлю в описании, а если он закончится, вас перенаправит на главную страницу. Там вы сможете сами подобрать хорошего продавца. А знали ли вы, что кроме дешевых вещей и постоянных скидок на Алиэкспрессе вы еще можете экономить до 30% с каждой покупки не только на Алиэкспрессе, а во всем интернете? Все, что вам нужно, это только зарегистрироваться в кэшбэк-сервисе Letyshops и получайте с каждой покупки деньги на свой счет. Также они постоянно проводят конкурсы и вы можете выиграть крутые призы. Ссылка в описании.